Волонтер, наверное, тогда журналист. И попал как раз тогда, растращили 72-ю, по-моему, бригаду, там, э, просто растращили. И вот и рассказывали пацаны про случай, что вот едут на, на грузовике, ехали четыре, везли металлолом, потому что, так сказал начальник части. И, короче, приземлилась мина, и четыре погибло. А их э, оформили, э, как будто бы это жертва на производстве, тогда еще не оформляли, вот такое вот... Не знаю, но особо так хотелось бы, конечно, пожелать вот всем вот людям, которые живут ну, в наших областях, там, там, и так далее. Хотелось бы пожелать бы единства, чтобы они осмыслили что патриотизм это ну, хорошо. Нельзя там говорить, что Украина там бедная, несчастная. У нас все есть. Ну, пацанам, которые борются, которые э, сражаются за мирное спокойное небо, хотелось бы пожелать удачи, терпения. Крепкого здоровья и вернуться домой живыми, к семьям, родным и близким. Хотелось бы, конечно уже приглядите, это все, потому что очень сильно много жертв, потерь и выкопанных могил. По самому ну, пацанов, с которыми не дал голову, ел, вроде с одной миски. И тут его уже нету. В принципе так. Сам где попал вообще что случилось? Там аппарат невизировался, смотри, что там с куркой Ну, Попал в э, бой, был бой за взятие блокпоста э, ну, пригорода Спартак. Это возле песок что да? Возле Песок, да. В девка там. Ну, все рядышком. Ну, попал в снаряд. Ну, непонятно, какой снаряд. Э, в бок БМД. Раздробило осколком. Ну, перебила кость. Попал осколок под нижнюю челюсть. Выбросилась с машины. Ну, товарищ помог помог. залезть назад, горящий БМД. Мы выбрались с этого огня. Был перекрестный огонь, что из стороны был поста, что с нашей стороны. Конечно. Двое раненых один мой товарищ погиб с этого экипажа. Доставили вовремя, оказали помощь руку собрали. Вот теперь показывают лечение. Хорошее лечение. Претензий никаких. Помогают много людей, волонтеров, ну, и так далее. Беспокоятся, переживают. Ну, думаю, будет все в порядке, хоть позади. Хуже сейчас пацанам, которые остались там. Уже, уже всегда как-то не так опасно. Как вообще по поводу вот ты же в официальных войсках служил, которые зарегистрированы, да. по поводу статуса участника АТО? Ну, по поводу участника АТО ну, документ есть, что участник АТО, АТО, я так понял, там корочки участника боевых действий да, служил в официальных войсках 25-й высокомобильной бригаде которая ну пережила не один бой которая понесла много потерь но тем не менее стоит до конца ну, я помню там было что в Кировоград человек 25 сразу привезли погибших из да? ну, 20, 23 по-моему человека было погибших привезли из вашей бригады ну там месяца два назад три Смотря откуда воевать. Ну, не из-под а где-то и, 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 когда его батьки, наверное, был там, в, те, в, те, дни. Ну, может быть. очень много было погибших. Просто у нас, ну, как бы у всех там, например, разное назначение, разные боевые задачи там, ставят командиры, то что все возможно. И, ну вообще, чувствовал, как там вот, руководство, например, вот, добровольческих баталь... добровольческие батальоны, отличие от э, тех, которые вот, э, ты по призыву служил или... Э, как? По мобилизации. По мобилизации, да? Да. да. мобилизацию в марте месяце, ну, я пошел. Есть вот, вот, вот э, как бы чувствуешь разницу вообще между батальонами добровольческими и такими? То есть... Ну, конечно, разница чувствуется, но, в принципе, так как нам помогали, то особо, ну, по поводу там одежды, там, ботинок, там, ну, еды, ну, все нормально было. Ну, в принципе, бывало и худо, бывало и хорошо. Ну, одежду это волонтеры, я так понимаю, да? Не государство. Ну, Государство выдало два комплекта формы, там, обувь дало. Ну, в основном вся помощь шла от волонтеров. Ну, все там, и форма, и эти, как бы сказать, палатки, ну, такие. Двухместные, там не общий армейский как там, 20 человек а вот индивидуальные палатки дабы можно было окопаться но палатка так двухместная удобно было там матрасы ну что надо карематы там и так далее помогали очень сильно конечно да спасибо им за это наверное без них такой бы как бы поддержки бы и не было. Ну, помогает это морально, да, вообще? То есть, когда ты чувствуешь, что ты... Когда ты, ты что чувствуешь, что ты кому-то нужен. На своей позиции. Да, на своей позиции ты себя чувствуешь уверенно. Ну, как-то... А, а тебе думают, беспокоятся, ну, помимо еще родных и близких, это вообще не обсуждается. Как-то так. Я понял. Ну... Э сможешь представиться нет по полной как по настоящему в жизни живут или по позывной? Ну, у меня, зовут меня Вадим, позывной мой, фриц. Вот, ну по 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 что, по по если хочешь, что-то что -то тебе надо, тоже можно сказать, что по э, чем-то есть... Нужда, и, мы, ну, и ролик этот распространим, и сами может... Да в принципе, нужды здесь ну, ни в чем нету. Кормят, поят, лечат, перевязывают, ну. То есть, ну, выхожу там на улицу, дышу свежим воздухом. Просто. В принципе, нужды как таковой ни в чем нету. Все, что необходимо, дают, приносят и так далее что все есть. Ну, спасибо.